сегодня и церковный праздник. Мы продолжаем праздновать День Вознесения Господнего, сегодня День Святителя Николая, Дня Святой, к которому все обращаются. И я хочу в первую очередь поблагодарить всех, кто сегодня пришел, несмотря на будний день, на ваши заботы. Сегодня мы... Неделя прошла от Дня памяти. Дня памяти с тех, кто погиб от вил-инфекции. И я сегодня хочу попросить вас помолиться о тех, кого уже нет с нами, кто ушел из этой жизни, о тех, кто еще живет и борется за свое здоровье, за тех, кто... за тех людей, которые помогают сопротивляться сегодня этой эпидемии, за всех, кто находится рядом, за докторов, за социальных работников, людей из общественных организаций, которые находится просто рядом с теми, кто сегодня нуждается в помощи, в поддержке. Память, она не имеет границ. Память находится в нашем сердце, пока мы помним тех, кто был с нами. И мы имеем такое общение, неформальное общение. Церковь не только место, скажем, для скорби, чтобы мы изделились скорбь, скорее всего, что церковь это место для утешения, место для радости. И мы помолимся о здравии в начале тех, кто сегодня присутствует, кто, кого мы знаем. Помолимся о тех, кого нет среди нас. И хочу еще сказать главные слова, что год назад происходила встреча с представителями ЛЖВ, сообщества, альянса. Мы сидели в резиденцию патриарха Филарета, он сказал замечательные слова о том, что любое сегодня осуждение человека с вирусной инфекцией любое к нему негативное отношение есть грех. Потому что в первую очередь мы должны быть толерантны, должны быть с, с человеком в его беде, принимать его, каким он есть. И часто мы слышим такие слова, что болезнь – это наказание. И я могу привести, наоборот, тысячу примеров, когда тяжелыми болезнями болели святые люди, и болезнь дана нам для наверное, размышления, для того, чтобы мы по-другому посмотрели на мир, а не только в наказание. Поэтому все такие ярлыки, которые сегодня присутствуют, Церковь отвергает, Церковь утверждается, что мы с любым человеком в его болезни, в его страданиях, в его просьбах о помощи мы всегда находимся рядом. И каждый из нас по-своему верит в Бога, по-своему молится. Я бы хотел, чтобы любая молитва наша, любые мысли о Боге если человек человека в сердце в добре, потому что Бог есть и добро, и любовь. И тогда, я думаю, мы увидим тот результат, результат и выздоровления, и духовного такого, духовной крепости. Прошу вместе со всеми с нами помолиться сейчас, каждый своими словами, как умеет, пускай в мыслях своих вспомнить тех людей, за которых мы молимся, и чтобы Господь послал сегодня нуждающимся тех докторов, добрых людей на к ним пути, чтобы они не чувствовали ни одиночества, ни в чем нужды. Всем благодарю за общую молитву.